Эфир главного национального канала продолжает программа «Новый день». В студии Катерина Винокурова. Я желаю вам сегодня только хороших новостей и, конечно же, отличного настроения. 16 октября на календаре, день недели, пятница. Для кого-то она долгожданная, поскольку последний рабочий день у кого-то. И вот какими событиями она нам запомнится. Так, в ряде стран сегодня отмечается День шефа, или, как его еще называют, Национальный день босса. Поэтому не забудьте поздравить сегодня свое начальство. Также сегодня Всемирный день продовольствия, День анестезиолога и День хлеба. В этот день, 16 октября 1923 года, основана кинокомпания Walt Disney, которая дарит по сей день нам самые лучшие мировые картины. И впервые в этот день опубликован роман Шарлотты Бронте «Джейн Эйр». Если и у вас есть какие-то знаменательные события сегодня, которыми вы бы хотели поделиться с нами и со всей республикой, добро пожаловать на наш WhatsApp номер 8 914 279 2262. Ну а далее знакомимся со свежим прогнозом погоды. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила -5, -14 градусов. Днем ожидается до -2, -7. А в Заречье -5, -15 утром, днем -3, -9 градусов. В южных Улусах -4, -6 утром, днем -1, +1 градус. В Вилюйских Улусах -2, +1 утром, днем -1, +2 местами. А в Нижнеленских Улусах -8, -9 утром, днем -3, -5. В западных Улусах 0, +2 градуса утром, днем -2, +2. В Колымы-Индигирских Улусах +2, -8 утром, днем ожидается +3, -5 градусов. В Янских Улусах -5, -11 утром, днем -4, -6 градусов. В северо-западных Улусах -5, -6 утром, а днем -4, -8. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила -7 градусов. Атмосферное давление 741 миллиметр ртутного столба. Ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду. Днем в городе Якутске ожидается -11, -13 градусов. Пурпурно-розовый бриллиант весом 14,83 карата, который был добыт 9 октября 1917 года компанией «Алроса» в Якутии, выставят на торги в Женеве на аукционе Сосбайс 11 ноября. Драгоценный камень овальной формы был создан из необработанного розового алмаза и получил имя «The Spirit of the Rose», что в переводе означает «призрак розы» или «видение розы», по названию балета Сергея Дягилева, поставленного в 1911 году. По оценке журнала Forbes, его продажа может принести до 38 миллионов долларов. Американский институт геммологии оценил его как один из самых чистых в своей истории, классифицировав его по типу 2А. Это самые редкие и дорогие камни. Режиссер фильма «Лунный свет» Барри Дженкинс снимает новый фильм о героях «Короля льва» Джона Фавро для студии Walt Disney. Об этом пишет Deadline. Как сообщает издание, о сюжете информации пока почти нет, но, скорее всего, новая картина сосредоточится на предысториях героев, в том числе льва Муфасы, отца Симбы и брата Шрама. Новый фильм будет выполнен в формате live-action, который использовал Фавро и в «Короле льве», и в картине «Книга джунглей». Первый драфт сценария подготовил Джефф Натансон, известный по «Пиратам Карибского моря». Также
работавший над «Королем Львом» 2019 года. Когда начнется производство, пока не сообщается. А сегодня, 16 октября, наступает очередное новолуние, которое будет проходить под покровительством знака зодиака Весы. Новолуние имеет значительное влияние на людей. В этот период возможны, в частности, резкие изменения, настроения, стрессы и депрессии. К тому же считается, что во время новолуния закладывается тренд на весь лунный месяц, и поэтому важно правильно провести данное время. Если вы прислушиваетесь к звездам, то гороскоп наш специально для вас. У овнов в этот день возможны финансовые потери. Астрологи предостерегают от любых дел, связанных с риском. Стоит свести к минимуму домашние обязанности. Возможен неожиданный поворот судьбы, поэтому следует разобраться в своих чувствах, мыслях и поступках. Опасный и напряженный день у тельцов. Есть вероятность попасть в немилость к руководству или к коллегам. Следует сделать выбор между приятным и необходимым. Планеты рекомендуют не обращать внимания на препятствия на своем пути. Сложный день и у близнецов. Сегодня эмоциональная напряженность может привести к ошибкам и просчетам в работе. Астрологи призывают ни в коем случае не терять оптимизма и энтузиазма. У раков возможны проблемы на работе. Есть высокая вероятность конфликта с руководством. Все будет в порядке, если признать свои ошибки, избегая нагнетания атмосферы. Звезды склоняют к тому, чтобы провести вечер в кругу семьи и наладить отношения с близкими. У львов возможны финансовые потери, поэтому не стоит соглашаться ни на какие рискованные предприятия. Астрологи советуют свести к минимуму свои обязанности. У дев сегодня день провокаций, недоразумений, травм и болезней. Следует избегать любых дел, связанных с риском для здоровья. От похода в гости нужно вежливо отказаться и отложить визит на другое время. Весам следует быть готовыми к неожиданным поворотам судьбы, получению информации, очищению огнем. Возможно, придется дополнительно потрудиться и даже заниматься совершенно незнакомым делом. Однако в этом есть и положительный момент, ведь вполне вероятно, что ваш труд окупится. Скорпионам не стоит долго раздумывать, а брать и соглашаться на подходящие деловые предложения. Таким образом можно поправить свое здоровье и осложненное материальное положение. Стрельцам астрологи советуют сохранять спокойствие. Это день испытаний и проверки на устойчивость характера, поэтому не стоит обращать внимание ни на какие препятствия. Козерогам стоит избегать рискованных предприятий, сомнительных знакомств и дел, которые могут негативно повлиять на здоровье. Звезды склоняют к тому, чтобы свести к минимуму домашние обязанности и вместо этого разобраться в своих чувствах, мыслях и поступках. День роста жизненных сил, усилением ауры и иммунитета у водолеев. Удачны будут деловые командировки и завершение дел. Личное обаяние может положительно повлиять на партнеров и даже людей, которые относились к вам неприязненно. Стоит быть готовыми к неожиданному повороту в личной жизни. Рыбы, у вас возможны профессиональные проблемы, которые заставят вас погрузиться в работу. В этот день рекомендуется усмирить свою гордыню и пойти на уступки. Кроме того, стоит уделить внимание своему здоровью. Не исключено легкое недомогание. Вот что нам говорят звезды, прислушиваться или нет, дело, конечно же, ваше. Тем не менее, те, кто верит, я думаю, все у них обязательно получится. Главное настраивать себя позитивно, положительно, и все будет хорошо. Хочу напомнить вам про наш WhatsApp номер 8 914 279 2262, на который мы ждем ваши сообщения, вопросы нашим гостям, вопросы нам, и, возможно, вы хотите кого-то поздравить. Зачитаем обязательно в течение нашей программы. Ну а далее небольшая рекламная пауза. В торговом доме Сербике супер грандиозные скидки только в июле. Только для вас. Торговый дом Сербике. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по 2 документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, 3-й этаж.
По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. «Алроса» помимо налогов и дивидендов ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Доброе утро! Мы продолжаем наш эфир. Пятница, 16 октября на календаре. И в эти выходные, 18 октября, в республике будет отмечаться День матери. И прямо сейчас с нами на прямой связи министр труда и социальной защиты Республики Саха-Якутия Елена Волкова. Елена Александровна, доброе утро! Здравствуйте! С наступающим праздником всех матерей. Елена Александровна, какая работа сегодня в сфере поддержки материнства и детства ведется, в нашей республике? Екатерина, здесь бы хотелось отметить, что вообще в социальной политике вот это направление поддержка материнства и детства, это всегда было приоритетным, и оно будет приоритетным направлением в социальной сфере, в социальной политике. И здесь хотелось бы отметить, что ежегодно меры поддержки материнства, детства, они расширяются. Ежегодно вводятся какие-то дополнительные меры. И вот эта сфера, она вообще постоянно совершенствуется. И, скорее всего, благодаря в том числе тем мерам, которые принимаются в целом по стране, и в частности у нас в республике, по демографическим показателям наша республика занимает, так скажем, и сохраняет лидирующие позиции. В целом по стране республика входит в десятку регионов с наилучшими показателями по рождаемости, а по Дальнему Востоку сохраняет первое место. Но вот здесь, Екатерина, такой интересный момент я хотела бы вам рассказать. В этом году, и, в общем-то, и в предыдущие годы наблюдается очень высокий вклад детей, среди рожденных детей, очень высокий вклад именно третьих и последующих. В этом году этот показатель составляет почти 40%. То есть практически, так скажем, каждый второй ребенок у нас рождается либо в многодетной семье, либо рождение такого ребеночка делает семью многодетной. И это, конечно, очень здорово. Это показывает и свидетельствует о том, что в республике сохраняются традиции многодетности, то есть это семейный уклад, ориентированный на большое количество детей. И вы, наверное, заметили, что очень многие мамы сегодня хотят в своей семье иметь как минимум 3 детей. У меня у самой 4 детей, мы с мужем воспитываем. И вообще в республике на сегодня ежегодно численность многодетных семей она растет. Сегодня уже 29 тысяч таких семей у нас в республике. С каждым годом эта цифра, конечно, повышается. И мы понимаем, что это, конечно, очень такой труд, материнство непростой, очень такой ответственный, беспокойный, родить, воспитать, поднять своих детей достойными гражданами. И, конечно, вся социальная политика, она ориентирована на то, чтобы поддерживать материнство, детство. И буквально остановлюсь, второй год в целом по стране. У нас, конечно, в республике реализуется национальный проект «Демография».
который сегодня включает дополнительные меры поддержки, как ежемесячные пособия. Сегодня они у нас предоставляются при рождении ребенка уже до 3 лет, так и различные единовременные выплаты, которые помогают нашим семьям при рождении уже приобретать как товары первой необходимости, так и, конечно, уже направлять на более серьезные вещи, как улучшение жилищных условий и так дальше. Буквально одна цифра: объем средств, направляемых на мероприятия по проекту «Финансовая поддержка при рождении детей», в этом году уже составляет до 6 миллиардов рублей, и более 16 тысяч семей в этом году уже воспользовались теми или иными мерами поддержки. Елена Александровна, интересно, какие мероприятия будут проводиться ко Дню матери и в каком формате, да, интересно узнать. Екатерина, у нас в республике сохраняется очень хорошая традиция, когда мероприятия ко Дню матери мы проводим в течение целого месяца, то есть начиная с Республиканского дня матери, который у нас проходит в 3 воскресенье октября, и они у нас завершаются, как правило, торжественными мероприятиями уже ко Дню Матери России. Матери, да, в конце ноября. И в течение всего этого месяца очень так массированно во всех районах республики будут проводиться различные мероприятия, как раз направленные на поддержку материнства. Это различные акции, круглые столы, семинары, различные флешмобы. Вот сейчас идет флешмоб поздравления районов именно с Днем матери. И конечно, будут различные конкурсы, которые как раз будут направлены на то, чтобы отметить, чествовать наших мам. Вот буквально здесь остановлюсь на конкурсе, который проводит непосредственно наш семейно-детский центр Республиканского центра для несовершеннолетних Министерства труда. Пожалуйста, обратите внимание, это конкурс видеороликов, мастер-классы, которые наши мамы запишут, и под названием «Мама может». Конкурс направлен на то, чтобы мамы наши показали все свои, так скажем, творческие, да, какие-то спортивное мастерство. Обратите на этот конкурс внимание. Положение у нас размещено в наших социальных сетях, в Инстаграме Министерства труда. Можете подписываться, подписывайтесь на мой официальный Инстаграм, где можно будет ознакомиться и принять уже непосредственное участие. Очень хорошие призы. Пожалуйста, будем рады. Елена Александровна, я знаю, что вы хотели бы поздравить матерей республики нашей. Пожалуйста. Уважаемые наши мамы, уважаемые наши бабушки, сегодня, накануне такого прекрасного, замечательного праздника, Республиканский день матери, который мы с вами отметим в воскресенье, конечно, хотелось бы сердечно поздравить всех вас, поздравить, пожелать, чтобы в ваших семьях царил только детский смех, царила только любовь, счастье и взаимопонимание. И, конечно, всем здоровья. Елена Александровна, спасибо, что вышли с нами на связь. Спасибо за хорошие новости этим утром. И вас с наступающим праздником. А мы продолжаем. Компания «Польза миру» поставляет средства защиты против вирусов, передающихся воздушно-капельным путем. Российское производство и вся продукция имеет сертификаты. Рециркулятор бактерицидный рассчитан на 50-60 квадратных метров. Он безопасен и закрытого типа. Блокатор дезинфицирует воздух вокруг человека. Этот картридж можно носить как бейдж. Срок его действия с момента вскрытия 30 дней. Есть детские и взрослые для организаций, магазинов, школ и так далее. Также в наличии медицинские маски в упаковках по 10-50 штук.
А для снижения напряженности на рынке труда Госкомитет по занятости населения реализует мероприятия по поддержке работодателей. О реализации программы дополнительных мероприятий мы сегодня будем говорить с заместителем председателя Госкомитета Республики по занятости населения Гаврилом Харлампиевым. Гаврил Игоревич, доброе утро. Доброе утро. Ну, расскажите, о каких мерах поддержки идет речь? Да, конечно. Но вообще в этом году все знают, что ситуация достаточно сложная, и особенно для предприятий. У нас на сегодня более 32 тысяч граждан стали на учет как безработные. Это практически, скажем так, в 3 с лишним раза, почти в 4 раза увеличилось количество безработных, которые к нам подошли в поисках работы. Это о чем говорит? О том, что граждане самостоятельно уже не могут найти работу и вынуждены к нам обращаться в поисках работы. Поэтому понимаем, что в период пандемии поиск работы, когда везде ограничения, то, конечно же, намного усложняет. И при этом предприятиям самим тоже достаточно сложно в этот период. И, соответственно, правительством Российской Федерации в июле месяце было принято решение о программе дополнительных мероприятий в сфере занятости. Именно субсидирование части расходов для работодателей, которые организуют временные работы или же общественные работы. Вот два направления, которые на сегодня работают. Наша республика, конечно же, приняла участие в этом проекте. И, соответственно, сейчас мы уже с сентября месяца работаем с предприятиями по двум направлениям. Это временные работы для работников, которые, скажем так, в вынужденных отпусках или же с сокращенным рабочим днем в связи с, скажем так, с сложностями предприятий. И также второе направление – это общественные работы для граждан, которые ищут работу или же у нас состоят как безработные. И в этих двух направлениях со стороны нас идет субсидирование расходов работодателей именно на заработную плату этих граждан. А вот насколько активно подключаются работодатели? Да, на сегодня у нас уже 220 предприятий заключили предварительные договора о том, что они участвуют в этом проекте и привлекают как и своих работников, которые в вынужденных отпусках или сокращенным рабочим, и также на общественные работы организовали у себя ряд этих работ именно для граждан, которые на сегодня без работы. И получается у нас, если у нас был план более 1040 граждан охватить работой до 3 месяцев, то у нас на сегодня, скажем так, уже более 1400 граждан уже охвачено. Но там понятно, что период где-то 1 месяц, где-то 2 месяца. И, в принципе, мы на сегодня тоже ищем работодателей, которые готовы бы подключиться к этому направлению. Ну вот что требуется от работодателя, чтобы принять участие в данной программе? Необходимо будет работодателям в наши центры занятости обратиться по месту регистрации. У нас во всех районах и в городе Якутске есть наши центры занятости. Они на сегодня работают в штатном режиме. В принципе, дистанционно через наши сайты, порталы можно заявление направить, заявку точнее. Ну и, соответственно, наши уже инспектора выйдут на работодателей и объяснят, какие документы, что необходимо для того, чтобы участвовать в этих проектах. И, соответственно, там идет у нас возмещение затрат работодателей в части заработной платы с учетом минимального размера платы труда. У нас в Российской Федерации с учетом районных коэффициентов, и плюс еще возмещаем страховые выплаты в фонды социального страхования или пенсионного. И, соответственно, у нас, например, получается, если город Якутск брать, то здесь где-то возмещение идет порядка 22 тысяч рублей на одного работника в месяц. И дальше уже, если северный район, то до 31 тысячи могут доходить. Ну, известно, что работодателям полагаются субсидии, да? А помимо этого еще? Да, конечно же, у нас есть ряд своих других направлений. Опять-таки, есть у нас общественные работы в сельской местности, по которому тоже с работодателем мы достаточно активно работу ведем в сельской местности. И там тоже у нас идет возмещение затрат заработной платы уже в полном районе с районным коэффициентом, который установлен у нас в республике. До 2 месяцев работы мы организуем. Отдельно у нас есть субсидии работодателям, которые, скажем так, принимают на работу граждан с инвалидностью, и, соответственно, для них создают какие-то специальные условия труда, рабочее место создают. Соответственно, на создание этого рабочего места мы осуществляем субсидию для работодателя в размере до 120 тысяч рублей за одно рабочее место. А какие еще мероприятия предусмотрены по данной программе? Ну, у нас еще, в принципе, идут мероприятия непосредственно на поддержку самих граждан. То есть это те же общественные работы, когда мы граждан, которые
у нас привлекаются к общественным работам, дополнительную материальную помощь оказываем. Кроме этого, для граждан, которые захотят стать предпринимателями, опять-таки, мы даем единовременную субсидию на, скажем так, для стартапа в размере 152 тысяч рублей. И, соответственно, гражданин может свой какой-то небольшой бизнес начать, стать предпринимателем, а дальше уже развиваться и уже как предприниматель обращаться уже и в Министерство предпринимательства за микрокредитами. Таких у нас более 300 граждан у нас в этом году получили субсидии и, соответственно, уже начали свой небольшой бизнес. Здорово. Гавриил Игоревич, ну какие-то итоги на сегодня можно подвести? Да, ну итоги вот именно по программе дополнительных мер у нас получается на сегодня уже более 220 предприятий уже включились в это направление мероприятий. Порядка 1300 граждан уже у нас охвачены, но в принципе у нас есть еще время, мы готовы еще принимать заявки. Мы ежемесячно, скажем так, отбираем отбор. То сейчас в октябре у нас за сентябрь месяц мы рассматриваем, в ноябре будет за сентябрь-октябрь, ну и, соответственно, в декабре за сентябрь, октябрь, ноябрь месяцы мы тоже готовы принимать заявки от работодателей, чтобы возмещать ему расходы. Гавриил Игоревич, спасибо вам за то, что пришли к нам этим утром. Спасибо за отличную информацию для всех желающих. Да? Отличного вам дня, плодотворной работы. Будьте здоровы. Спасибо. Ну а у нас впереди небольшая рекламная пауза, после чего мы более подробно поговорим о проекте «Юные экологи Севера», а также о ярмарке «Пристройстве счастья в каждый дом». И не только. Поэтому оставайтесь с нами, задавайте свои вопросы. Увидимся. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 3901. Звонок бесплатный. Доброе утро! Мы продолжаем наш эфир. 16 октября на календаре. Победителем конкурса на предоставление грантов президента Российской Федерации на развитие гражданского общества в этом году назван проект «Юные экологи Севера». Сегодня проект успешно реализуется. И более подробно о данном проекте мы сегодня будем говорить с педагогом дополнительного образования Нюргуяной Исаковой и учеником 5 класса средней общеобразовательной школы номер 5 Леней Абрамовым. Они сейчас у нас по скайпу подключены. Доброе утро, Нюргуяна Ивановна.
Доброе утро. Расскажите нам, что из себя представляет проект «Юные экологи Севера», да, и с какой целью он разработан? Наш проект разработан с целью поддержки деятельности учащихся детей и молодежи в сфере экологии и краеведения. Обучающиеся Дворца детского творчества проводят очень хорошие экологические исследования, и на средства гранта было приобретено оборудование для создания мобильной экологической лаборатории, и у наших детей появилась возможность куда-то в лес, на природу и проводить свои исследования. Также наш проект поддержан Министерством экологии Республики Саха-Якутия и образовательными учреждениями нашего города. Мы знаем, что в рамках проекта проведено несколько экологических акций, даже экспедиций, да? Что это за акции, экспедиции? Расскажите более подробно. В рамках нашего проекта было проведено еще весной 3 экологические акции. Но, к сожалению, с пандемией все наши мероприятия проводятся дистанционно. Первая акция, она называлась «Разделяй и используй». В этой акции наши дети собирали раздельно мусор. Отдельно собирали там крышечки от пластиковых бутылок, отдельно пластиковые бутылки, мусор и так далее. Поступило очень много работ, и радует, что у нас семьи в нашем городе уже довольно занимаются раздельным мусором, раздельным сбором мусора. Вторая акция называлась у нас «Сохраним воду», и она разбита на несколько конкурсов. Конкурс рисунков, конкурс сочинений и конкурс фотографий. Здесь тоже довольно много ребят, не только с города Якутска, но также и республики. Вторая акция называется у нас «Чистый двор». Здесь ребята у себя во дворе, кто в частном доме живет, где-то на детских площадках собирали мусор и тоже отправляли фотографии. Вот так вот проходила наша акция. А на данный момент, сейчас вот еще до 20 октября проходит акция «Эко-сумка» вместо пакета. Здесь тоже у нас поступило довольно много работ. Почти 100 заявок было. Поступило очень много интересных работ. Девочки сами шьют, сами вяжут, сами рисунки делают. И есть очень хорошие, интересные работы. И, пользуясь случаем, я бы еще хотела призвать, чтобы приняли участие в этой акции. Положение вы можете найти на сайте Дворца детского творчества. Вот такие вот акции у нас проводятся в рамках нашего проекта. Нургуляна Ивановна, большая просьба сделать потише телевизор, либо немножко отойти от него, потому что немного мешает со звуком нам, да? У меня вопрос к Лене. Леня, доброе утро. Ты нас слышишь, ты нас видишь? Да. Но мы знаем, что ты занимаешься уже 3-й год в кружке «Лабораториум». Расскажи, по какому исследованию ты работаешь? Что это за исследование? Мы работали по исследованию сосна обыкновенная как индикатор загрязнения воздуха. Мы собрали хвою сосны в парке культуры и отдыха на 2 участках. Первый участок ближе к входу и дороге. Второй участок в глубине леса. Я собирал по 20 хвойных с каждого дерева. Всего собрал по 200 проб с каждого участка. Дома я провел анализ этих хвоинок по 4 этапам. Первый этап. Нет сухих участков. Второй этап. Хвоинки с небольшим числом пятен. Третий критерий. Вся хвоинка желтая или более ее длины. 4-й критерий. Усохла треть или половина хвоинки.
Так, Леня, но мы знаем, что ты еще брал пробы воздуха, да? Как это происходит? Есть специальный шприц, и там есть колбочка. Ага. И? Шприцом, шприцом берешь воздух, Так. и там надо ждать, пока там появится черная точка, потом так надо взять 5 раз или 8 раз. Как интересно. Леня, а ты определился с выбором будущей профессии? Пока нет. Пока нет. Лень, тем не менее, мы желаем тебе успехов в дальнейшем в твоем исследовании и во всех других начинаниях. Нургуяна Ивановна, спасибо. Желаем успешной реализации проекта «Юные экологи Севера». Как здорово, что у нас такие успехи. Как помочь ребенку в развитии речи, не травмируя его и не загружая сложными заданиями? Конечно же, играючи. Ну а как это сделать, расскажет нам нейрологопед Юлия Решетникова. Доброе утро! Сегодня я вам покажу игры для детей 5-7 лет, которые отлично подойдут тем деткам, которые собираются в школу. Игры у нас на развитие слоговой структуры слова и фонематического слуха. Как мы все знаем, фонематический слух, он влияет и на речь, и на письмо, и на чтение. Поэтому очень важно его развивать. Для этого нам понадобятся такие вот баночки с разным содержимым. Громко, тише звучит. Здесь, например, у нас находятся камни. Здесь у нас находится фасоль. Таким вот образом учим ребенка различать неречевые звуки. И ребенок уже по звуку должен определить, это фасоль, это камни, это манка, чтобы ребенок научился разделять слово по слогам. Очень хорошо помогают вот такие обычные выключатели. Нажимаем и произносим слово киви, мама, баба, или так, машина, корова. Если вы сейчас начнете с ребеночком так практиковаться, то к 1 классу уже ребенок без проблем научится и читать, и видеть состав слова, и писать. Молоко. Здесь у нас, например, капуста, автобус, каша. Важно работать именно над ритмом. Очень хорошо помогают нам в этом визуально-ритмические рядочки. Данное упражнение учит переключаться наш язык от одной артикуляционной позы на другую. А-у, а-у. Либо мы можем называть прямо словами. Туча, каша, туча, каша, ба-па, ба-па. Здесь мы уже убиваем 2 зайцев. Ба-па. У нас парный. Мы работаем над развитием фонематического слуха и над слоговой сразу. Можем собирать башенку. Ба-па. Ба-па. И когда у ребенка получается такая вот каша во рту, здесь необходимо работать над ритмом. 1, 1, 1, 1. Усложняем. 1, 2. 1, 2. С помощью таких простых вещей вы можете сделать своим детям игры на развитие слоговой структуры слова и на развитие фонематического слуха. Всем успехов! Завтра, 17 октября, в Якутске состоится ярмарка пристройства бездомных животных «Счастье в каждый дом». Мероприятие проводится волонтерским движением «Помоги выжить». Я предлагаю посмотреть небольшой видеоролик о данном мероприятии.
с нами на прямой связи по скайпу представитель волонтерского движения «Помоги выжить» Юлия Высоцкая. Юлия, доброе утро. Доброе утро. Расскажите нам, как и где будет проходить ярмарка пристройства? Впервые ли она будет проходить у нас в городе? Ярмарка пройдет завтра в коворкинг-центре «Штаб», это на Лермонтова, 65. Проходит не впервые, мы проводим ярмарки периодически. В этом году, правда, у нас реже, чем в прошлом. В прошлом году нам давали возможность проводить на площади Ленина, В этом году, к сожалению, такой возможности нету в связи со сложившейся ситуацией. Поэтому вот до этого у нас ярмарка была в конце августа, то есть примерно раз в 2 месяца мы стараемся проводить такие мероприятия. Вот. Но животные будут именно, которые вот принадлежат вашему волонтерскому движению, да, я так понимаю? Животные будут, да, которых курируют волонтеры движения «Помоги выжить». Это будут кошки, котята, щенята, именно которых спасли, подобрали, вымыли, почистили, откормили, вылечили, привили, взрослых кастрировали, стерилизовали, у всех паспорта есть. Да, вот уже привиты, уже просто забирай, и это, да, будет тебе друг, да? Да, и ухаживай, главное, кормить. Юлия, расскажите про ваше волонтерское движение. Как давно оно создано? Сколько человек входит? Волонтерское движение создано в первую очередь тогда для помощи животным в пункте передержки животных. Тогда девочки варили каши ведрами, ездили туда, кормили, помогали утеплять помещение, там, будки и так далее. Постепенно уже начали спасать с улицы, то есть появляться свои кураторские животные, и немножко более разнообразно стало. Но у вас у самих есть домашние животные? У меня, да, дома 2 кошки живут. Одну взяли целенаправленно, а вторую я брала на передержку, и она так и осталась со мной жить. Здорово. Юля, ну давайте обратимся к населению нашему, да? Что бы вы хотели сказать? Что пожелать хотели бы? Ну, хотелось бы пожелать более ответственного отношения к животным. Все-таки то, что происходит на улицах города, это в первую очередь вина человека. Мы видим, что постоянно в коробках подбрасываются котята, щенята, по подъездам, к дверям пункта передержки подкидывают. И хотелось бы, чтобы люди относились ответственно, чтобы своих животных стерилизовали и кастрировали. Тогда и желание к побегам у животного уменьшается, и не будет ненужного вот этого приплода, который потом окажется на улице. Согласна. Юлия, спасибо вам большое. Мы, в свою очередь, приглашаем всех, кто хочет обрести себе нового друга, на ярмарку пристройства, которая пройдет завтра, 17 октября. Где? В Коворкинг-центре «Штаб». Приглашаем всех весь день, да? С 12 до 6. Спасибо, Юлия, удачи вам, спасибо за ваше доброе дело. Ну а далее у нас небольшая рекламная пауза. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на sbermarket.ru. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже. Доставка бесплатна. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по 2 документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, 3-й этаж. Total Body – это комплексная МРТ головы, тела и суставов. Выявляет мельчайшие анатомические отклонения в организме на самой ранней стадии болезни, когда еще нет никаких симптомов. 634 человека уже прошли это передовое обследование в Якутске. МРТ
Total Body. Моя уверенность в завтрашнем дне. Только в Victory Clinic. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно, не выходя из дома, без комиссий, очередей и касс, в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Доброе утро! Мы продолжаем наш эфир. Хочу напомнить, что сегодня, 16 октября, отмечается Международный день босса. Поздравьте своих начальников, я думаю, им будет приятно. А если ваше начальство женского пола, то, наверное, можно начать рабочий день с подарка, не знаю, в качестве с подарка в виде конфет шоколадных, например, или букета цветов. Я думаю, они порадуются. Также сегодня день продовольствия и день анестезиолога. Не забудьте поздравить своих знакомых с профессиональным праздником. Мы продолжаем. Около половины россиян признают, что ничего не понимают в финансах. Многие подписывают документы почти не глядя, а каждый 10-й не может сказать, сколько он тратит в месяц. Что уж говорить о том, чтобы воспитывать финансовую грамотность у ребенка, если мы сами не умеем обращаться с деньгами. Алмаз Кредит Сервис подготовил несколько главных правил, которые помогут разобраться с финансами вам и вашим детям. Финансовая грамотность детей в наши дни не менее важна, чем умение правильно писать и считать. Давайте сегодня поговорим о нескольких правилах для родителей, которые помогут вам научить ребенка азам обращения с деньгами. Первое правило и самое главное – будьте примером. Ведь самые главные учителя ребенка – это его родители. Поэтому показывайте на личном примере, как вы планируете семейный бюджет, как откладываете деньги на будущее, как обращаетесь с картами и обслуживаете кредиты. Второе правило – обсуждайте. Привлекайте к планированию крупных покупок уже подросших детей. И они даже могут сами попробовать составить семейный бюджет и посмотреть, как эффективно вести домашние финансы. Третье правило – обязательно научите детей отделять полезные вещи от безделушек. Этот навык им в будущем пригодится, чтобы избежать нежелательных трат. Четвертое правило – карманные деньги. Известно, что это отличный инструмент, чтобы практиковаться и научиться на своих небольших ошибках. Договоритесь с ребенком, в какие дни, какую сумму вы ему будете выдавать в качестве карманных денег. И здесь же ему можно показать, как, экономя на ежедневных шоколадках, ребенок может приобрести желаемую игрушку или интересную книгу. И пятое правило, наконец, это игры. Доказано, что ребенок хорошо усваивает информацию в процессе игры, поэтому играйте всей семьей в монополию, в денежный поток, и ребенок быстрее усвоит материал по финансовой грамотности. Следуя этим простым правилам, вы поможете ребенку вырасти самостоятельным и финансово независимым. Также хотим посоветовать родителям первые книги ребенка на тему финансов. Первая книга – это «Мани» или «Азбука денег» от автора Бодо Шефер, которая шаг за шагом приведет к успеху и богатству. Также интересная книга «Твой первый миллион», в которой очень много иллюстраций и понятным языком изложены основные принципы финансовой грамотности. И чтобы закрепить все это, мы рекомендуем родителям приобрести такие блокноты «Твои финансы», где ребенок может планировать, копить и тратить с умом. Заботиться о финансах так же важно, как и заботиться о здоровье ваших детей и их успешном будущем. Вам в помощь беседы и консультации о финансовой грамотности. Приходите к нам в Алмаз Кредит Сервис, будем рады вам помочь.
Добро пожаловать в новый день. Мы продолжаем. Как можно поставить свой автомобиль на учет ГИБДД, какие потребуются документы для оформления и как записаться на прием. На все эти вопросы нам сегодня ответят наши гости. Рада представить вам старшего госинспектора ГИБДД МВД по республике, капитана полиции Елену Осипову. Елена, доброе утро. Доброе утро. Ну как же можно поставить свой автомобиль на учет? Да, что для этого потребуется? Какие документы? В данный момент у нас прием ведется по предварительной записи через портал государственных муниципальных услуг госуслуги. Гражданин подает заявку, выбирает дату и время и приходит в назначенное свое время. Для приема документов необходимый стандарт документов – это паспорт гражданина Российской Федерации, либо если он является иностранным гражданином, то его национальный паспорт, вид на жительство. Также необходим документ, представляющий право собственности, это то есть договор купли-продажи, нотариальной или простой письменной форме. Также, если собственник является наследником, то наследственные документы. И, конечно же, необходимо предоставить страховой полис и документ об оплате госпошлины. Так, а заявку можно только через госуслуги, да? Да, в данный момент у нас только через госуслуги. Ага. Что делать в случае утери документов? Случается и такое, да? Ну, тут уже документов чуть поменьше будет, потому что сам собственник приходит. Если он потерял свидетельство, то предоставляет свой паспорт, паспорт на транспортное средство и оплата госпошлин. И если потерял ПТС, то наоборот. Получается, свидетельство предоставляет, паспорт и госпошлин. А как можно, наоборот, снять транспортное средство с учета? Что? Для снятия с учета у нас прекращение регистрации по заявлению собственника. Так, прекращается, если гражданин продал свою машину, то по истечении 10 дней со дня заключения договора, то есть на 11-12 день, собственник автотранспорта может прийти с договором и сделать прекращение регистрации. Также у нас, если сейчас у нас по новому законодательству, по новому федеральному закону 283, у нас есть еще прекращение по заявлению. То есть, если гражданин уже давным-давно не пользуется своим автотранспортом, либо распродал ее на запчасти, он может прийти и сделать прекращение по заявлению. Так, бывает такое, что в регистрации отказывают, да? Каковы самые частые причины отказа и что главное делать, да? Да, конечно, бывают у нас отказы. Это согласно статье 20 федерального закона. У нас самые частые отказы бывают запрет регистрационных действий. Это запрет устанавливают судебные пристава. Получается, мы гражданину распечатываем карточку об ограничении, и с этой карточкой он идет в службу судебных приставов разбираться, по каким причинам было наложено ограничение на данную машину. Также отказ ведется, если не оплатил госпошлину гражданин, не предоставил документы, необходимые для приема. Также, если в документах находятся подчистки, очистки, там разные подчеркнутые слова, использование карандашом, вот это все приводится к отказу. И самое последнее – это непрохождение осмотра транспортного средства. То есть, если он не предоставил транспорт, тоже отказ в регистрации. Елена, нам вот на WhatsApp номер поступил вопрос, да? Можно ли поставить или снять автомобиль с учета не по месту прописки, спрашивают нас. Да, можно обратиться в любое подразделение в Российской Федерации, в любом регионе. В ЛУСе можете прекратить, поставить на учет машину. Елена, давайте напомним, да, самые главные правила по регистрации автомобиля, как, что и куда. Заявление заполняется на портале госуслуг. Заранее можете распечатать заявление, бланк установленного образца, проходите к администратору. Получается, администратор направляет вас на осмотр транспортного средства. После осмотра заходите, сдаете, получается, стандартные документы свои, которые предоставляете с собой.
и получаете регистрацию. Елена, спасибо вам большое, что пришли к нам этим утром. Удачи вам в работе и здоровья. Спасибо. Ну а я с вами прощаюсь. Мы с вами увидимся уже в понедельник. Далее передаю слово своим коллегам из якутского блока. Отличного дня, хорошего настроения всем. Muskulları tattam ki kanuta sürek bere kodaları sürükte davuta Kürüm pamikaların ne kırdan biridi Kömüstakın adını kötüden neredi Kıbısta tuttu but kız oğanı da